Солнечная погода, свежий воздух и уютная атмосфера. За круглыми столиками собрались предприниматели, друзья и коллеги Торгово-промышленной палаты Абхазии. В этом году презентация каталога ТПП прошла под открытым небом. Главная его тема – проблемы и перспективы строительства. Строительные фирмы предлагают различные виды услуг, включающие в себя проектирование объектов, непосредственно строительство, реконструкцию сооружений различного типа, проведение всех необходимых подготовительных работ, а также отделочные, кровельные и другие работы. Мероприятие, которое мы сегодня проводим, а именно презентация каталога предприятий, совершенно нетрадиционное для нас. Впервые за 13 лет презентации каталога мероприятие проходит в закрытом формате. Не скрою, мы очень долго думали, проводить презентацию или не проводить, а может быть провести презентацию в онлайн-формате. Тем более, что сейчас мероприятия в формате онлайн, они очень популярны, набирают обороты во всем мире. Но, учитывая практику, к которой мы вместе с вами привыкли, а это именно формат живого общения, наверное, невозможно заменить ни одной компьютерной техникой, ни интернетом. Идея профессионального издания с подробными данными о предпринимательстве в Абхазии возникла у основателя и первого президента ТПП Республики Геннадия Гагулия. Сегодня это единственный в стране информационный источник экономической направленности. Туризм, сельское хозяйство, экология, молодые предприниматели, инвестиции – все эти темы актуальны и уже успешно освещены в каталогах Торгово-промышленной палаты. Тема строительной отрасли не менее значимая для нашей республики. В каталоге 2021 представлена информация, отражающая положение в строительной отрасли Абхазии. Издание знакомит людей с предприятиями, мнением экспертов, предстоящими мероприятиями, которые пройдут в странах СНГ и РФ. Важно отметить, что в этом году в каталог вошли 1213 предприятий республики. Строительная отрасль имеет огромное значение в развитии народного хозяйства любого государства. Тесная взаимосвязь строительства и других отраслей определяет необходимость повышения качества и эффективности деятельности строительных организаций. Говоря о городском строительстве, главный архитектор Сухума Светлана Шаменкова рассказала о градостроительном кодексе Абхазии и при этом отметила, что столицу важно беречь. Я, как всегда, говорю о болезненной теме. Это о градостроительном кодексе Республики Абхазия. Планировать город мы должны и обязаны с учетом перспективного развития нашей страны и, соответственно, города в целом. Вся нормативная база, которой мы сейчас имеем право пользоваться, она, в принципе, свое развитие остановила еще в советский период времени. Руководствоваться новыми нормативными документами в области строительства нам достаточно сложно, потому что они не утверждены на территории республики. И это необходимо как-то менять, потому что строительная отрасль, она развивается достаточно быстро, а нормативная база наша отстает от этого. Несмотря на тяжелое время борьбы с пандемией коронавируса, предпринимателями Абхазии было создано движение «Мы вместе», основная цель которого – помощь в борьбе против COVID-19. За время пандемии организации удалось помочь многим, кто нуждался в поддержке. В рамках презентации каталога предприниматели движения «Мы вместе» были удостоены грамот и памятных подарков. Награды вручили 25 предпринимателям республики. 2020 год. Он был очень непростым для нас, и те вызовы, с которыми столкнулись и граждане, и государство, они были беспрецедентны. И, безусловно, предприниматели, как люди активно и своевременно приспосабливающиеся к ситуациям, складывающимся в жизни, объединились. В свою очередь предприниматели поблагодарили руководство ТПП и отметили, что этот год был сложным для страны в целом, особенно в экономическом плане. Однако, объединившись, им удалось преодолеть многое. Гугсавардания, Саида Гухава, Абхазское телевидение.